Пустые коридоры Иркутского ледового дворца. Все просто. Все на трибунах. Ведь сегодня финал студенческой лиги. Енисей против местной команды Иркутский политех. Но что я буду говорить? Давайте туда, куда я сейчас иду. Всем малиновый привет, меня зовут Алексей Шепетков. Поехали! Рома, как тебе турнир? Интересный турнир. До финала? Полуфинал был очень интересный. Крайне интересный. Ну, финал еще интереснее. Ты уже приготовил мелодию? Нет. Вообще? Приготовил те, которые даны организаторами. А свою? Жесткий тайминг, жесткие требования, поэтому на творчество не оставили Немного. ничего. Выигрывает политех, мы включаем одну мелодию. Если не выигрывает политех, мы включаем другую мелодию. Тишина. Ну нет, почему? Другую мелодию. Игорь, как тебе игра? Это был ответ. Игра хорошая, поддержка. Это самое главное. Шумно на трибунах. Надо было больше работать все равно, больше ходить в клетку, больше, не знаю, больше желания, чтобы было. Думали, что легко пройдете, что ли? Нет, такого точно не было. Настраивались хорошо, может, не настроились где-то. Потом уже исправлять было поздно. Ну да, можно и так сказать. Матч окончен. Со счетом 5-1 победу одержала команда Енисей. Эмоций нет вообще. Честно скажу, эмоций нет. Я нанервничался вообще напрочь. Хороший турнир, интересный. Я думаю, что если это направление развивать, это было бы всем городам интересно и зрелищно. Молодцы, спасибо, что пригласили. Очень с удовольствием приняли это приглашение, поэтому
Все здорово. Спасибо, что приехали, увидите с перевесом в виде кубка и медалей. Заслуженно? Я думаю, да. Нелегкая группа у нас оказалась, и плюс этот переход с улицы опять под крышу маленько сложновато нам дался, но ребята выдержали, вытерпели, молодцы, спасибо им за это. Хороший турнир, все понравилось. Рад, что столько народу ходит в Иркутске. Я вообще... За счет чего победили? Ну, наверное, за счет скорости. Где-то скоростенки набрали, чуть шире. Ну и почти так мы голы забили все. Улыбайтесь, улыбайтесь. Это видео, а вот сейчас фото. Нормальный турнир? Отлично. Все классно. Ну вот и все. Первый студенческий чемпионат, оно же первенство студенческой лиги по хоккею с мячом закончены. Чемпионы здесь Енисей, второй Политех, третий Кемеровский Кузбасс. Но это только начало, я уверен, дальше будет еще интереснее. На этом все. Алексей Шапенков. Специально для вас. Малиновый привет. Пока и привет семьям. Ну вот и все. Студенческий турнир закончен. Можно пройтись домой. Хотя... Малиновый привет Илье Коняеву! Команда Кемеровский Кузбасс забрала у меня паспорт, поэтому я должен это был сделать. На самом деле просто большой привет болельщикам хоккея с мячом. Пока.